От стиха до стиха и от встречи до встречи с тобой заговаривать голос, свечая на ощупь две ноты. От звонка до звонка, отрубив эту жгучую боль, зачерпнем саксофоны, футляры и по ветру ноты. И они полетят, оголяя изогнутый звук, натянув тетиву тишины да нельзя, до предела, и растерянный взгляд, чей-то смех, чей-то грех и испуг будет их провожать до вокзалов листвы. Пределы. Прорастет без помех голос осени, глух и шершав, от волнения ветра и хриплых простуженных истин. Среди весей и вех заблудилась в трех соснах душа, сбившись с ног и отчаявшись в поисках правильных смыслов. У пустынных судеб глаз наметан, а глаз вопиющий. Зря срываясь на крик, не спасает бессильное слово. Слишком много судей, норовящих судить по себе, в мире, где лишь один человек понимает другого. Дотянусь. Соловьиной, напевной, пеной, трелью майская благодать. Мы с тобой посреди вселенной, друг до друга рекой подать. То черемуха, то черешня, крепдешиновый рай в цвету. В проблесках синевы кромешной гаснут ласточки на лету. То сиреневый, то жасминный распахнулся дух тишины. От щедрот своих отломил нам на дорожку ломоть луны. Вечер звезды несет в подоле, засевая цветы земли. Распростерты объятия поля, к ветру ластятся ковыли. Май раскланялся в третьем акте, завершая сериду грусть. В наш июнь через пять галактик дотянусь, мой свет, дотянусь. О вкусной и здоровой пище. Когда твой любимый ленив и ворчлив, скорми ему банку повидла из слив. Он вечно не в духе, так будет не лишним побаловать парня вареньем из вишни. Нудит, задает слишком много вопросов, попочи его джемом из абрикосов. Заносчив порою, слывет самодуром, малиновым радует его конфитюром. Порой вместо слов переходит на крики, сбиваем быстренько мусс из клубники. А если прижит он любую погоду, тогда предложи ему баночку меда. Но быть и остаться ему обалдуем, пока не заест это все, поцелуем. Погода в садах не поспела варенье, варим нежное стихотворение. Он звездное с неба достанет цветы. Ты, главное, не отходи от плиты. Кроме того, что Ирина поэт, она еще врач. А вчера был праздник врачей. Поэтому я поздравляю Ирину и в вашем лице всех присутствующих здесь медиков. Приятно, что возникают вот такие цепочки, такие контакты, когда мы можем вот образовываться какие-то творческие содружества. И вообще мне очень нравится это. Вот наша клубная атмосфера, то, что мы всегда готовы друг с другом сотрудничать. Опустивший двор была не тише, райская услада, яблок фейерверк, лунную корону вечер не уронит, звезды мириады, светлячков в траве. Листья веерами раскраснелись дамы, кромны, благосклонны и утомлены,
Но не зная меры, пляшут кавалеры, клоны в панталонах на плацу Луны. Но не зная меры, пляшут кавалеры, клоны в панталонах на плацу Луны. Краски все быстрее, музыка быстрее, и до листопада хочется пожить. Плеч на них плохо-хлада, мимолетная взгляда приглашает фрейлин, юные пажи. Плеч на них прохлада, мимолетная взгляда приглашает фрейлин, юные пажи. Кубки наготове, ночь мускат бордовый, сливы вкус медовый, манит бионит. В розовыми гербами, редкостный гербарий, в небесах лиловый, синяя фини. Щедрая награда, время звездопада, и не скоро саду быть белым белу. А пока роса дошат до листопада, пляшут до упаду груши на полу. А пока роса дошат до листопада, пляшут до упада груши на полу. На излете июнь, и 2000 солнц, и 3000 лун, поцелуй и звезда, до тех пор, пока нам уходить в холода, босиком по камням, у причала века, и печаль далека, не вмещаются руки в свои берега, проливается нежность течением рек, вечность сыплется манной небесных прорех, осязание, игра, в два дыхания ветра, и за кромку, за край, нам еще не пора. Горный кряж, темный пляж, нарастающий зной, томный чардаш, мираж, вне пустыни земной, летний сбывшийся сон ощутим и весом, и его только трон, и ему только трон. Смех. И выпал смех из ничего, упал с небес, как луч летучий, пошел феерией созвучий творить из будней волшебство. Он сыпался со всех сторон, чтоб солнце щекотало крыши, чтоб снегирям леталось выше. И лился колокольный звон. Он крошки склевывал с руки, чтоб две соседские печушки у примороженной речушки лепили из него смешки. Чтоб мальчик Кай надел коньки, а Герда навострила лыжи на север, чтоб роднее и ближе сплетались дальних две руки. Смех жил и таял на губах, кружил, дробился на смешинки, во льдах выращивал кувшинки, и почему-то морем пах. Он длился, ширился, белел, согрев ладонями проталин на перекрестках смежных далей всех разлученных на земле. Стихотворение называется «Наливное». В огни цвет, вырываясь из темных будин, мы несем с тобой в этот мир по солнцу. И покуда любим, мы есть и будем только тем, во что веруем, и спасемся. Ищущий обрящет свои ответы, мудрствуя, останься и будь со мною, подержи в руках, надкуси,
отведай, молодильное яблочко наливное, на безрыбье рак в реку камнем канет, мелководье дней, берегов безлюдье. Полюбить, уверовать, в том греха нет, грех страшит, стрижет клешней на безлюбье. Сад, где гнезда пестуют цвет и тайну, где иконописный и лик, и надпись осеняет вечность тремя крестами, указует персик, цветет анапист, лет азы тузы, буки в руки веди заведут не в дебри, в края, в места, где побережье бережно, заповедник, оберегом заповедь. Не оставьте, рок и грок все ловчит, облажась вестами. Облажался век, сам себя ограбил, правду с ложью без поменял местами. Наступает время на те же грабли. Суетой совладав, с маятою сладив, вышивать натянув небеса на пяльцы, эту жизнь то крестиком, а то гладью, времена цедить, как песок сквозь пальцы. Зарождается нежность в бутоне ночи, лунная пыльца между лепестками, месяца кольцо, звездности веночек обвенчают музыку со стихами. Белонога заря, трепетна бумага, на плече звезда, утомившись, дремлет. Отпусти слова в облака, во благо, и прими из рук яблочную землю. Когда прекрасные стихи Ирины Верчук встречаются с не менее прекрасной музыкой Владимира Зачерпа, получается великолепная песня и романсы, которые я с огромным удовольствием тоже пою. Язык ваш робок и учтив, но в разногласии со взглядом, который так красноречив, что самых пылких слов не надо. Возможно ли писать строкой, и можно ли выразить словами, как очарованы вы мной, как околдована я вами. Возможно ли писать строкой, и можно ли выразить словами, как очарованы вы мной, как околдована я вами. Животрепещущую нить сладостная определенность невольно может повредить, хрупка, как музыка, влюбленность. Словами выразить любовь вы не пытайтесь друг напрасно, ведь если музыка прекрасна, она прекрасна и без слов. Словами выразить любовь вы не пытайтесь друг напрасно, ведь если музыка прекрасна, она прекрасна и без слов.
Спасибо большое. Я очень люблю этот наш романс. Спасибо большое Володечке, одному и второму. Одному за то, что музыку сделал, другому за то, что спел, сыграл. Если можно, я маленькую сделаю такую паузу, в том смысле, что хочу в эту паузу похвастаться немножко. Есть небольшие достижения за этот год, ну, большие, небольшие, не знаю, но, по крайней мере, вот вышли в свет два сборника. Один называется «Артелен», другой называется «Артележка». Сборники не мои личные, коллективные. «Артелен» — это сборник стихов для взрослых читателей. «Артележка» — сборник стихов для детей и маленьких взрослых. Созданы они, собственно говоря, Лобановым, Николаем Лобановым. Он собиратель этого сборника и частично оформитель. Здесь есть и рисунки его рукой сделанные вот в детском сборнике. Там находится подборка моих стихов, там находится и подборка Валечки Рощины, и подборка стихов Эмилии Писачину. В общем, мы хорошенько поучаствовали все вместе. И мне ужасно нравится то, что вот такие книги выходят в свет и радуют читателей. Тюльпанная, пенье пенно-пенное, в облако света падая, стаиваю постепенная, нежность сочится талая, каплей по капле роздана, чтобы земля усталая стала рассветно-розовой. Даль, распахнув сезамово, небушка, расцвело бы все, чтобы озера заново заполонили лотосы, чтобы ручьи, пульсируя, солнце вбирали тоннами, чтобы, играя силою, мерился сад бутонами, хвастал бы одуванечка, сватался колоколечко к панночке, вышиваночке, к русой девчушке, полюшке. Парус белел бы облаком на голубых ветрах тугих, чтобы я рядом, около, всеми цветами радуги лелю свирель апрельная, влюбчивым лютня летняя, свету благоговейная, капля моя посвятая.